играет через длинную передачу. Пас назад. Подключается здесь Азамат Умралиев. Умралиев сам бьет издалека. Рикошет. И, возможно, аут. Да, таки есть аут. Жаль, что не угловой. Давайте же после этого момента мы с вами еще раз пробежимся по составам команд, ну а потом уже непосредственно будем продолжать тему размышлений на игру. С мячом тем временем Манас Карипов. Манас Карипов подает Саута. Игнатенко, удар, рикошет, гол! Александр Игнатенко, как отлично-то подключился. Ну, молодцом. Мелькнула у меня мысль в голове. Возможность же есть. И сразу же Игнатенко после подбора сразу пробивает и забивает свой первый мяч своей команды в этом сезоне. Плюс в Кубке АФК это первый забитый мяч Нефчи в Кубке АФК. Это уже история. И Александр Игнатенко по праву вписал свое имя в историю своей команды. Ну что ж, поздравляем нефтяников, поздравляем всех болельщиков Нефчи. И, конечно, поздравляем всех наших кыргызстанцев, потому что наш клуб уже потихонечку добивается успеха в Кубке АФК. Отлично, давайте при повторе-то посмотрим. Да, скинул назад сейчас Карипов и, конечно же, не без рикошета, но Игнатенко сразу пробил. То есть с лета обработал, сразу пробил, потом рикошет, и Кромов не среагировал. И в итоге у нас счет становится 1-0. И, конечно же, мы очень рады. Да, дождались. Теперь нужно вязать, теперь нужно диктовать, нужно развивать успех, нужно дальше стараться забивать. Ну какой же молодец Игнатенко. Весь первый тайм подчищал за своими товарищами, играл как якорь, играл как силовик, разрушал, подчищал, но в итоге забил-то именно он. Хотя у Нефчи, как и у Худжанта, по 2 нападающих впереди.